В Госдуму внесли законопроект об утверждении гимном России «Боже, царя храни». Сделали это ЛДПРовцы. Документ опубликован в базе Нижней палаты парламента. По словам авторов, действующий государственный гимн России так и не стал символом объединения большинства граждан. Депутаты считают, что утверждение имперского гимна позволит достичь исторической преемственности, а также чтить и помнить более чем тысячелетнюю историю России. В сентябре прошлого года Владимир Жириновский во время церемонии награждения в Кремле процитировал «Боже, царя храни» и отметил, что у Российской империи был лучший гимн. Царствую на славу нам, царствую на страх врагам, царь православный, Боже, царя храни!